Чотири подруги. Четыре подружки решили рядиться. Хотим мы костюмы, что даже не снится. Но как же узнаем, чей лучше, чей краше? Кто будет судить нас? Спросила Наташа. Вот я не хочу быть ни птицей, ни зверем. Но коль нет такого, то кто же поверит? Быть должен костюм и не схож, и родница, сказала Танюшка, малая сестрица. Такой, чтобы дружбу не мог он разрушить, добавил братишка Аленкин, Петруша. Лежали на травке, в садочке за домом, и сон одолел их от знойной истомы. Так было, что феи спустились нечаянно, им стало известно их девичья тайна. А фейких тоже, представьте, четыре, бывают еще совпадения в мире. Те юные феи, резвясь и играя, задумали шутку, на девиц взирая. Мы жизни людской не постигли законов, у нас волшебство, и нам все не препоны. Их сделаем феями, пусть полетают, а мы вместо них жизнь земную узнаем. Тот час превратились вдруг в этих девчонок. Ну, как говорят, от штиблет до заколок. Четыре подружки очнулись внезапно, кругом облака, и струхнули изрядно. Тела невесомы, простор и движение. Разве не в миг у них и страх, и сомнение? А феи, уставшие от детских безделок, от пряток, разбойников и посиделок, достали костюмы, рядились и пели. Ну, точно все то, что девчонки хотели. Одна из них в лето решила облечься, цветы рисовала себе над предплечьем, из веток березы состряпала юбку, сестру обнимала и звала голубкой. Сомлела от ласки нежданная Танюшка и тоже в любви объяснялась на ушко. Другая в весну нарядиться решила. Весна — это нежность, весною быть мило. Наряд бирюзовый и вкус, и подснежник, но нету замашек Аленкиных прежних. За ходырь не треплет, как раньше бывало, а гладит, да так, что рукам уже стало. Зима есть и осень, четыре сезона, четыре девчонки, четыре фасона. Им так полюбились людские забавы, что феи забыли, где место по праву. А наши подруги, устав от полетов, головки склонили, их мучит зевота. Мечтают они о кроватках, что в доме. Ну, пусть не кроватки, пусть на соломе, но только на землю родней нет и краше. И вдруг осенило девчонку Наташу. Связала она поясочки девичьи и бросила лассо на головы птичьи. Потом обратилась с просьбой к стайке: «Спустите вы нас, быстрокрылые чайки!» Вот птицы в упряжке летят меж созвездий. Коль общее желание, нет дружбы надежнее,
каретою облака служит отменно. Но домик найти нужно нам непременно. А феям пора бы к себе возвращаться, но только с землею так трудно расстаться. Спускаются сумерки стаею вместе. Услышали куры, кряхтят на насесте. И кошки сбежались, полны возбуждения. Зато у девчат лучше нет настроения. То сбросили феи наряды сезона и в небо вспорхнули, где больше озона, где феям хотят, не хотят, но привычней. Как мы погуляли, однако, отлично! Глядите, костюмчики будут нам впору, как с неба свалились, а было-то спору. Свои приключения обдумаем завтра. Устали настолько, нет нынче азарта.